Жалкое примечание. Ты чего? Молодец, ты даже прошла в финал. Можно я возьму эту водку? Делай, что хочешь. Наверное, у этой мисс Япония формы что надо. Всегда у тебя что на уме, то и на языке. Чи, я читала газету. Молодец у тебя, сестренка. Ага, просто умница. Ух ты, правда в газету попала. Какая красивая сестричка. Ух ты. Вы и правда похожи. Только ты все равно больше на мальчишку смахиваешь. Доброе утро. Садитесь. Вы уже запомнили листочек «Учим сотню японских поэтов стикерами»? Если вы запомните их всех, то точно сдадите тест. У нас будут ученики, которые выучат свои языки, чтобы принять участие в турнире по карате. Какая разница? Какая, а ты сколько запомнила? Где-то около половины. Да, ты учишься лучше меня. Машина, ты уже всех запомнил? Как быстро! У тебя все получится. Ладно, тишина. Вообще-то, Маша, мы не единственный в классе, кто запомнил все 100 стихов. Второй. Ватая. Ничего себе. Ватая сдал тест вчера после школы. Он вспомнил все 100 стихов с первой попытки. Удивительно. Аплодисменты. Правда? С первой? Будешь участвовать в турнире по карате в следующем месяце? Да. Доброе утро. Разносчик газет! Вспомнила! Ты нам сегодня с утра газету принес! Здорово же! Разносчик газет? В начальной школе ведь не подрабатывают. Ватая, это правда? Время от времени я помогаю, когда меня просят. Наверное, он бедный. Он же в одних и тех же штанах каждый день ходит в школу. Эй, Тайчи, правда же он молодец? Газеты вон разносит. Ладно, успокоились. Ребята, давайте постараемся запомнить все 100 стихов. Ватая! Пока, Машина. Давай. Я... Ой, прости, испачкал твои единственные штаны. Тайчи! Завтра нечего надеть. Можешь взять мамину юбочку. Не думала, что ты такой противный. Почему ты постоянно на его стороне? Завтра все устроят тебе бойкот. И ладно. И я тоже. Я серьезно. Говорю же, ну и ладно. Только потом не надо ко мне в слезах прибегать. Я тебе припомню. Ух ты, тут все разваливается. Прости. Всегда говорю первое, что приходит в голову. Потому меня сегодня с утра ударила сестра. Можешь говорить. Я не буду записывать. Холодрыга. Почему? Почему ты так ждала сегодняшнюю газету? Заговорил. Моя сестричка участвовала в конкурсе красоты, и я просто не могла дождаться статьи. Смотри, вот здесь. Моя сестричка на заднем плане. Ух ты, здорово. Правда красивая? Правда классная? Я мечтаю, чтобы сестричка стала лучшей моделью в Японии. Но это ведь и мечтой не назовешь. Мечта должна быть своя собственная. Не забирай чужую.
Это будет нечестно по отношению к твоей сестре. Что? А у тебя есть мечта, Ватая? Твоя собственная. Это же ступенька. Ты знаешь, как играть? Ну, в нашей школе каждый год турнир по карате проходит. О нем еще учительница говорила. Давай сыграем. Погоди! Сыграем, конечно, но кто читать будет? У меня для этого есть запись. Что? Почему так волнуется? Какие там правила? Выкладываешь 25 карточек в 3 ряда. Когда читается первая строфа стихотворения, хватаешь карточку со второй. Я запомнила лишь 50 стихов. Ну, это же просто игра. Что за странный взгляд? Ну, начнем? Ага. Видимо, хватит реку сюда. Еще одна карта воткнулась. Даже смогу ли я, чтобы увидеть день, когда и заснул в тишине я Что происходит? Вот как играют в карту. Как быстро! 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 Схожу с ума. Просто схожу с ума. Я должна хотя бы одну карту взять. Знаю первую строку с той карты. Воды горные растекают скалы острые. Одна карточка. Только одна. Я должна ее взять. воды. Горные рассекают скалы острые. Получилось! Я взяла одну карточку! Хоть одну карточку, но я таки отбила у Ватаи! Спасибо тебе большое. Что с тобой такое? Ты просто непобедим! Ну ты же смогла взять карту. Только одну же! Но мне было очень весело. В Пупу все играли в каруту. А в Токио все наоборот. Обычно я играю сам с собой. Сам с собой? Слушай, запись! Карута в других странах не очень популярна. Ну, это непростая игра. Но это значит, что стать лучшим игроком в Японии значит стать чемпионом мира. Чемпионом мира? Стать мастером карате. Моя мечта. Мастером. Мечта. Чихая, хорошее имя. Посмотри, это твоя карточка. Первая строфа этой карточки начинается с яркая Чихая. Эту карточку ты можешь взять, когда слышишь свое имя, потому я запомнил ее как твою. Именно так я ее вижу. Я дома. Араха, это твоя подруга? Или любимая девушка? Мама. Девушка, не хотите сладкой картошечки? Нет!
Яркая и бурная. Поразила ты богов. Какой же он быстрый. Мечта. Реки Татука, алая вода. Когда я впервые сыграла с Аратом, я не только больше узнала про игру, я открыла для себя его страсть. Субтитры предоставлены проектом Advantage. Перевод и оформление Chain Subs. Редакция субтитров Шум и Зарок. Озвучили Элладиэль и Люпин. Тайминг и сборка релиза Darkman. Озвучено проектом animedia.tv для бесплатного ознакомления. Видео предназначено для домашнего ознакомительного просмотра.